Здравствуйте, меня зовут Владислав Сухаренко, я врач общей практики. Сегодня мы с вами поговорим о методах лечения храпа. Большое количество причин возникновения храпа предполагает и разнообразие методик лечения. Арсенал методик лечения достаточно велик. От общеорганизационных, таких как отказ от курения, от алкоголя перед сном, физиотерапевтических процедур, это электростимуляция мышц глотки и шеи, до хирургических методик, которых очень большое количество. Это эндоскопическое удаление аденоидов, полипов в носу. Также это лазерное удаление небных и язычных миндалин, пластика мягкого неба и язычка. Иногда применяется ортодонтическое лечение и использование специально изготовленных имплантов для лечения храпа. Могу сказать, что далеко не всегда нужны такие серьезные хирургические методы лечения храпа. Иногда даже достаточно простых действий, чтобы облегчить храп. К таким базовым методам относятся отказ от вредных привычек, алкоголь, табакокурение, сон на ортопедическом матрасе и подушке. Обязательно регулярное проведение влажной уборки помещений, в которых вы спите, для того, чтобы исключить аллергический фактор возникновения храпа. А завтра я вам расскажу об интересных фактах о храпе, мифах и реальностях. Всего доброго, будьте здоровы!